Отож рухаємося далі. Доєднуємо ще одного гостя до нашого етеру. Будемо говорити про бої на Харківщині. З нами на зв'язку Олександр Фортуна, голова штабу Російського добровольчого корпусу. Добрий вам вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь. Добрий. день. Хочу вас розпитати, а ви дайте відповідь з того, що можна публічно з приводу боїв навколо агрегатного заводу. Що у Вовчанську якої інтенсивності ті бої довгий час там були заблоковані росіяни? Чи залишаються вони там, і чи намагаються чи намагається російське військо врятувати своїх? Ну давайте так скажем, что на сегодняшний день бои идут э, по всему городу. Э, речь не идет только там про какую-то конкретную локацию. Э, в черте Волчанска существует несколько, так скажем, э, локаций, которые можно использовать в качестве опорных пунктов. Э, так как весь город в основном разрушен, то бои ведутся в, не, в нескольких на, на нескольких этих участках. Если мы говорим по агрегатному заводу, то на сегодняшний день там сохраняется часть гарнизона, который еще с мая э -э прорывов как таковых э -э армия противника не совершает. Туда не пытается э оказывать помощь. Был определенный момент, э когда существовал коридор с помощью БПЛА, то есть доставка воды, еды, БК, там еще каких-то медикаментов, чего-то еще, но на сегодняшний день уже, насколько я знаю, этого не происходит. Угу. В чем специфика боев, зокрема, у этой местности агрегатного завода? Специфика в том, что армия Российской Федерации делает, как, собственно, и везде ну, происходит один и тот же сценарий, разрушается полностью населенный пункт, они это, естественно, называют, освобождается населенный пункт, но, тем не менее, на территории застройки сохраняется ряд каких-то зданий, либо скоплений зданий, которые можно использовать в качестве... Ну, большого опорного пункта. Если мы говорим конкретно про Волчанск, то это может быть мясокомбинат Волчанский, это могут быть поликлиники, это может быть агрегатный завод. Агрегатный завод, он расположен достаточно удачно. С тактической точки зрения он находится на самом юге. Там такая достаточно качественная застройка, хорошие здания, подвалы и с южной стороны его окружает река. То есть с военной точки зрения он как такая укрепленная фортификация очень хорошо подходит под накопление войск и под удерживание обороны. Вот. В целом весь остальной город практически полностью разрушен и не особо, в общем-то, много каких-то вариантов для создания больших опорников. Що за історія пана Олександра зокрема від військових, які також воюють на харківському напрямку, про те, що напередодні окупаційні війська вдарили наскільки я розумію, сонцепьока по своїх же ем, на агрегатному заводі? Історія це не рідко, і ми достатньо часто наблюдаємо і, в принципі на фронті. ситуации, когда армия противника наносит удары и кабами, и и дальнобойной артиллерией по скоплению своих войск. Здесь, в общем-то, ничем сильно-то не отличается от каких-то других локаций. То есть я думаю, что это не умышленная какая-то какая, -то, какая -то история, это ну, достаточно такое повсеместное явление. Можно сказать, что агрегатный завод у Вовчанську это наибольшая перешкода для наших врагов? Я думаю, что во многом да. Я думаю, что во многом да, поскольку если мы говорим именно про эту точку, то она является ну, в рамках, вот, если мы отдельно возьмем Волчанск и вообще Волчанское направление, она является стратегически важной пунктом, и ее утеря, она очень сильно сместит баланс в сторону э, сил обороны Украины. Найближчим часом можно чекать таких новостей? Давайте будем смотреть новости. Пане Оксандре, я хочу запитати вас загалом зараз про якість і ефективність російського війська. Ми періодично зустрічаємо новини про те, що в них проходять там ротації, під'їжджає підкріплення. Так, вони подекуди ем, вдаються до дезертирства, відмовляються виконувати якісь поставлені їм задачі. Але загалом, як вони воюють зараз? Ну, давайте, так скажем, я не сторонник и никогда не был сторонником принижения э, противника с точки зрения его каких-то профессиональных качеств, его эффективности, поскольку любой вооруженный человек, даже если он... Как-то не очень там хорошо выглядит э -э, и не очень хорошо воюет, и вообще не является профессиональным военным это все-таки вооруженный человек. Если он один или если их два, это, конечно, не представляет особой угрозы, но если их 100 или 200, то это уже, в общем-то, сила, которой ну, глупо не считаться. Поэтому одна из главных ошибок на фронте – это недооценка своего противника. Если мы в целом говорим по армии Российской Федерации, ну, я думаю, что ни для кого не секрет, что все специалисты были выбиты еще в первую фазу войны. На сегодняшний момент качество личного состава хромает, не успевают подготавливать, не успевают снабжать. Ну и, соответственно, уровень мотивации достаточно низкий. Но всегда нужно помнить о том, что человеческий ресурс э, там практически бесконечен, и нельзя не обращать на это внимание. Так чи иначе Курская операция, как вы считаете, вплинула и на мотивацию российского войска, и на их обеспечение? Ну, я бы не сказал, что это как-то повлияло на мотивацию, поскольку в целом, курская операция, если мы попробуем промониторить российское инфополе, мы увидим, что курская операция она максимально замалчивается, она везде показывается по российским каналам, как такой ну, такое то незначительное локальное продвижение украинских войск, и в целом ничего страшного, это идет по плану, все хорошо. Вот. И э этой же пропаганде подвержены и военнослужащие, которые туда направляются. То есть э, на какую-то мотивационную составляющую, я думаю, она не повлияла, но на самом деле для нас это только на руку, поскольку как раз вот это то, о чем я говорил, отвечая на предыдущий вопрос, враг как раз очень часто недооценивает силы обороны Украины. Олександре, я вам дякую, що ви долучилися. Хоч і коротко. Чекаємо від вас гарних новин. Ну і подяка за те, що ви робите. Олександр Фортуна, голова штабу Російського добровольчого корпусу, був нашим гостем. Дякую. Дякую.